Это наш новый сварочный станок продольной сварки, предназначенный для сварки обечаек диаметром от 200 до 1000 мм, толщиной от 1 до 8 мм и длиной до 1,5 метров. Теперь мы можем варить более длинные листы без постоянного ручного управления. Эта машина помогает автоматизировать сварочный процесс, что позволяет существенно повысить производительность и скорость, не потеряв при этом в качестве. Кроме того, автоматизация снижает зависимость от усталости сварщика, что обеспечивает более предсказуемые и повторяемые результаты. Благодаря этому мы можем забыть о браке изделий.